Всем привет! В общем, на перепродаже у нас вот такой автомобильчик. ЗАЗ Шанс 2010 года. Вообще не гнилой. Вот. Была проблема. Треск в двигателе был. Прям звонкий, такой металлический. Обороты добавляешь, треск пропадает. Думали, что такое. Перебрали, отрегулировали клапана, коромысла. Вот, уже, все, что можно было, здесь переделали. Оказалось, что шкив, вот этот вот на коленвале, который прикручивается гайкой, просто не зажимался по какой-то причине. Шайба была лопнутая. То есть поменяли, поставили потолще шайбу, затянули, и все пропало. Там просто посадочное место, где шпонка, оно разбито было в 2 раза. Вот он бултыхался туда-сюда и звенел. А продавец, похоже, думал, что это шатуны в двигателе. Либо пальцы. В общем, что-то там у него. Он не мог найти проблему, что-то искал. Он помпу поменял, все переделал. Вот. И решил избавиться. Так что имейте в виду, что этот шкив имеет свойство звенеть очень сильно. Всем пока.